Павлово-Посадский платок – это не только вещь с историей, но и стильный аксессуар. Их популярность возвращается вместе с модой на самобытность и индивидуальность. Бегут года, меняется мода. А эти нарядные платки русские женщины как носили, так и продолжают носить вот уже 200 лет. Изысканные рисунки и орнаменты павлово-посадских платков постоянно совершенствуются, но при этом бережно сохраняются стилистика и традиции, заложенные старыми мастерами. Каждый рисунок на платках авторский. Художник вкладывает частичку своей души в каждый узор, каждый завиток или лепесток розы. Павлово-посадский платок – теплый, универсальный и стильный элемент гардероба современной женщины. Его можно гармонично вписывать в самые разные образы, и он подойдет как для обычной зимней или осенней прогулки, так и для торжественного мероприятия или свидания. Сейчас использовать павлово-посадские платки в образах, в том числе и повседневных, можно смело. Во всем мире идет тренд на индивидуальность и самобытность, а также на экологичность материалов. Традиционные шали из павловского посада как нельзя лучше соответствуют всем этим критериям. Покупая павлово-посадские платки на сайте нашего интернет-магазина, вы гарантированно приобретаете оригинальные изделия от единственного производителя в России. Чтобы заказать павлово-посадский платок по специальной промо-цене, переходите по ссылке в описании к этому видео. Поторопитесь!